Николай Алексеевич Некрасов родился 22 ноября 1821 года в Подольской губернии в городе Немирове. Будущий литератор имел дворянское происхождение, однако детство будущего русского поэта было отнюдь не радостным. Детство Николай провел в селе Гришнево, родовом поместье Некрасовых, которое находится недалеко от Ярославля. До наших дней в Гришнево дожила только бывшая музыкантская. У отца поэта был ансамбль из крепостных музыкантов. Все соседние деревушки рядом с Гришневым – Ботово, Сопелки, Аббакумцево – это места детства Некрасова. В Аббакумцеве похоронены его родители, а в 1859 году поэт вместе со священником Зыковым основал здесь школу для крестьянских детей. Отец Николая, Алексей Сергеевич Некрасов, зажиточный дворянин, был достаточно жестоким человеком. Все детство маленький Николай и его 13 братьев и сестер наблюдали грубость отца по отношению к слугам и родным. Кроме того, частые разъезды с отцом оставили в памяти будущего поэта печальную картину быта русских крестьян. Позже увиденное воплотится в знаменитом произведении «Кому на Руси жить хорошо». Мать поэта, Елена Андреевна Некрасова, в девичестве Закревская, любящая, добрая женщина, бесстрашно заступалась за крестьян. Защищала она и детей от побоев мужа. Кажется, не было другого поэта, который так часто, с такой благоговейной любовью воскрешал бы в своих стихах образ матери. По словам Некрасова, именно под влиянием воспоминаний о матери им написано столько произведений, протестующих против угнетения женщины. Например, «Тройка», «Мороз, красный нос», «В полном разгаре», «Страда деревенская» и другие. В 1832 году 11-летний Некрасов начинает учиться в Ярославской гимназии. Несмотря на то, что учеба давалась будущему поэту тяжело, именно в этот период стали появляться его первые стихотворения. В 17 лет по распоряжению отца Николай Некрасов пробует поступить на военную службу, но судьба распоряжается иначе. Тяга к знаниям приводит поэта к дверям Петербургского университета. Он посещает лекции филологического факультета и дает частные уроки, чтобы заработать немного денег. В это время Некрасов знакомится со знаменитым критиком Виссарионом Григорьевичем Белинским, который оказывает существенное влияние на творческий путь поэта. Николай Некрасов известен не только как знаменитый поэт, но и как превосходный журналист и публицист. В 1840 году он начинает писать в журнал «Отечественные записки», а уже в начале 1847 года вместе с Иваном Панаевым приобретает основанный еще Александром Сергеевичем Пушкиным журнал «Современник». В 1875 году у поэта обнаружили тяжелое заболевание. В мучительные годы перед смертью он пишет «Последние песни», цикл стихотворений, который поэт посвятил своей супруге Зинаиде Николаевне Некрасовой. Умер Николай Алексеевич Некрасов 27 декабря 1877 года. Некрасов писал о страданиях и горе русского народа, о сложной жизни крестьянства. Он также внес в русскую литературу много нового. В частности, в своих произведениях использовал простую русскую разговорную речь. Творчество поэта внесло неоценимый вклад в развитие русской классической поэзии и литературы в целом. Памятники Николаю Алексеевичу Некрасову установлены в Москве, Санкт-Петербурге, Ярославле и других городах России. Сейчас вы послушаете отрывок из произведения Петра Ильича Чайковского. Подумайте, какое время года изобразил композитор с помощью музыки? Какие картины появляются в вашем воображении?
позднюю осень. На деревьях уже мало листьев, они золотистым ковром лежат на земле. Бодрящий холодный воздух. Охотники на лошадях и с собаками. А я вижу картину осеннего леса. Листья уже почти все опали, их много под ногами. Можно брать охапки листьев и подбрасывать вверх. Прохладно. Рано утром на траве и листьях лежит иней. Вдруг появляется тройка лошадей, они скачут по полю, звенит колокольчик, и снова тишина. Эта пьеса называется «Ноябрь. Тройка». Она действительно посвящена замечательному времени года – осень. Я знаю, что осень изображали в своих произведениях и художники, и музыканты, и поэты. Мне нравятся картины Исаака Левитана «Золотая осень», «Дубовая роща. Осень» и «Речка». Сегодня мы познакомимся с отрывком из стихотворения Николая Алексеевича Некрасова «Железная дорога», посвященном осени. Послушайте. Николай Алексеевич Некрасов. Отрывок из стихотворения «Железная дорога». Славная осень, здоровый, ядреный, воздух усталые силы бодрит. Лед неокрепший на речке студеной, словно как тающий сахар лежит. Около леса, как в мягкой постели, выспаться можно, покой и простор. Листья поблекнуть еще не успели, желты и свежи лежат, как ковер. Славная осень, морозные ночи, ясные тихие дни. Мне это стихотворение напомнило еще одну картину Исаака Левитана «Поздняя осень». Да, только у Некрасова осень более радостная, праздничная, а пейзаж Левитана, мне кажется, передает печаль об ушедшем лете. Как же Некрасов создает радостное настроение? Он называет осень славной, дважды повторяя этот эпитет, и использует восклицательную интонацию. В этом стихотворении много эпитетов с положительной оценкой. Воздух здоровый, ядреный, листья желтые, свежие, дни ясные, светлые, ночи морозные. Мне непонятно слово «ядреный». Обратимся к толковому словарю. Слово «ядреный» имеет прямое и переносное значение. В стихотворении Некрасова «ядреный воздух» значит «свежий и чистый». Какие еще средства выразительности вы увидели в этом стихотворении? Сравнение. Лед, как тающий сахар, опушка леса, как мягкая постель, листья, как ковер. Поэт показывает, что осень дает ему возможность отдохнуть, набраться сил. Он использует олицетворение. Воздух бодрит, листья не успели поблекнуть. Обратите внимание на то, что Некрасов использует разговорную лексику. Ядреный воздух, студеная речка. Эти слова придают стихотворению неповторимый колорит, то есть необычность, яркость изображений. Читая стихотворение, чувствуешь спокойствие, надежду на лучшее. Мне кажется, читать его нужно неторопливо и радостно. Я довольна вашей работой. Перейдем к чтению следующего стихотворения. Отрывка из поэмы «Мороз, красный нос». Рассмотрите иллюстрацию к стихотворению в учебнике. Как вы думаете, о чем это стихотворение? На иллюстрации сказочный Дедушка Мороз с посохом и булавой идет по зимнему лесу. Я думаю, что стихотворение о зиме, о морозе. Давайте проверим ваши предположения. Николай Алексеевич Некрасов. Отрывок из поэмы «Мороз, красный нос». Не ветер бушует над бором, не с гор побежали ручьи. Мороз воевода дозором обходит владенья свои. Глядит, хорошо ли метели лесные тропы занесли, и нет ли где трещины, щели, и нет ли где голой земли, пушистый ли сосен вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы льдины в великих и малых водах. Идет, по деревьям шагает, трещит по замерзлой воде, и яркое солнце играет в косматой его бороде. Забравшись на сосну большую, по веточкам палицей бьет, и сам про себя удалую хвастливую песню поет. Метели, снега и туманы покорны морозу всегда. Пойду на моря океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю, реки большие надолго упрячу под гнет. Построю мосты ледяные, каких не построит народ. Где быстрые шумные воды недавно свободно текли, сегодня прошли пешеходы.
Обозы с товаром прошли. Богат я, казны не считаю, а все не скудеет добро. Я царство мое убираю в алмазы, жемчуг, серебро. Понравилось ли вам стихотворение? Что оно напоминает? Мне понравилось. Это стихотворение похоже на сказку. Мороз здесь показан как живой. Идет, по деревьям шагает, трещит по замерзлой воде. Он властвует над природой, а она подчиняется ему. Некрасов использует олицетворение, чтобы оживить природу. Кто такой воевода? Это слово созвучно слову «воевать». Может быть, начальник войска? Верно. Если обратиться к словарю, то мы узнаем, что воевода – военачальник, правитель у славянских народов. Мог стоять во главе полка, войска, быть правителем города. Почему Некрасов использует такую метафору? Морозу подчиняется все. Метели, снега и туманы покорны Морозу всегда. Это его воины. Он кажется нам всемогущим владыкой. Он все может. Пойду на моря, океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю, реки большие надолго упрячу под гнет. Построю мосты ледяные, каких не построит народ. У него в руках палица. В словаре я нашла значение этого слова. Палица – старинное оружие, тяжелая дубинка с утолщенным концом. Такое оружие было у русских богатырей. Чем же отличается образ Мороза у Некрасова от образа в русских сказках? Например, в сказке «Морозко» Мороз добрый и справедливый, может пожалеть, а может и наказать. Он сильный и богатый. А в стихотворении у Николая Алексеевича Некрасова это всесильный богатырь. Автор называет его не Морозко, не Дед Мороз, а Мороз-воевода. Он тоже очень богатый. Богат я, казны не считаю, а все не скудеет добро. Я царство мое убираю в алмазы, жемчуг, серебро. Слово «богатый» у Некрасова употребляется в переносном значении. А еще он хвастливый, кичится своим богатством и могуществом. С каким настроением и интонацией вы будете читать это стихотворение? Я думаю, что первое четверостишье нужно читать спокойно, плавно, как будто рассказываешь сказку. Следующие две строфы я бы читал, стараясь передать настроение самого Мороза-воеводы. Немного грозно, ведь он спрашивает, проверяет, насколько хорошо его воины справились со своей работой. Нужно обязательно использовать вопросительную интонацию, поскольку в тексте много вопросов. Саму песню Мороза можно читать хвастливым, высокомерным тоном. Слушатели должны ощутить силу и власть Мороза.